요즘 해외 커뮤니티에서 자전거 여행 유튜버들 사이에 조용히 퍼지고 있는 이야기가 하나 있습니다. 유럽 전역은 물론 러시아 알타이 산맥까지 종주해본 베테랑 라이더들조차 한국의 자전거길 앞에서는 말을 잃는다는 것인데요. 오늘 소개할 주인공은 러시아 출신의 커플 라이더 알렉산더와 그의 아내 나스타입니다. 두 사람은 이미 러시아 알타이 지역을 자전거로 종주해본 경험 많은 여행자들인데 이번엔 한국의 남한강 자전거길을 따라 며칠에 걸친 여정에 나섰습니다. 이른 아침 진짜 좋다며 이렇게 아침마다 소리로 에너지를 충전하는 것 같다는 나스자. Доброе утро. И мы второе утро, третье утро, и, мне кажется, четвертое, пятое и все остальные подряд будем проводить с этим прекрасным звуком. Ну, кстати, реально хорошо слышно. Вот так утром мы заряжаемся звуками Мы просто на природы. посадочной полосе. Все время проверяем Меня, если самолеты. честно, это дико раздражает. Я вообще не выношу вот это весь шум. Новый день, новый день. 숙소 근처를 산책하던 두 사람은 강 위에 놓인 보행자 전용 다리를 발견하는데요. Идем смотреть этот мост, пока у нас чуть-чуть пешочком. Это пешеходный мост. Вообще прекрасно. Люди, которые проектируют мосты. Ну, вот уровень, да, подхода. Просто пешеходный мост, который работает с 9 до 6. Забота. 단순한 보행 통로 하나에도 이용 시간까지 세심하게 관리하는 방식이 인상적이었다는 두 사람입니다. 숙소로 돌아온 나스차는 벽면 가득한 버튼 패널을 발견하고는 처음엔 이게 전등 스위치인 줄 알았다며 당황스러운 표정을 짓습니다. Кстати, первый раз, когда увидела, сначала даже не поняла, что это. Искала выключатели света, а они, оказывается, тут. Ну, санузел. Кстати, пока самый неудобный. Ну, тут, скорее всего, из-за лейки. Лейка очень прыскает, а так как это все-таки ванная, мы привыкли пользоваться больше душем, а у тебя вокруг образуется море. Вот. Все. Мы поехали. 10 утра. Сегодня задерживаемся, но сегодня мы час гуляли пешком, поэтому нам, я думаю, сегодня простительно. 헬멧과 고글을 챙긴 두 사람은 본격적으로 자전거에 올라 여간길을 달리기 시작하는데요. 페달을 밟기 시작한 지 얼마 되지 않아 도로 위에 그려진 표시들을 보며 나스타는 감탄을 쏟아냅니다. Пожалуйста, слева водичка, парк, справа палатки. Но это, правда, палатка с местными, но все равно, наверное, можно. И это не официальная велодорожка, это дублер. Офигеть, да? Дублер. Подъезжаем к еще одной будке. Слева такая плотинка красивая. Опять с водопадом. Указатель поворота, все как положено. Полосы все как положено. И 러시아의 시골길에서는 좀처럼 보기 힘든 정교함이었던 것이죠. 조금 더 달리자 국토종주 인증센터에 도장 찍는 부스가 등장하는데요. будка. Ну, наконец-то. Наконец-то красивая, четкая, читаемая печать, в отличие от всех остальных, как я поставила. 그리고 도착한 전망대 엘리베이터 문이 열리자마자 눈앞에 펼쳐지는 강 풍경에 두 사람은 순간 층을 잘못 나온 줄 알았다고 말할 정도였습니다. Подъезжаем к смотровой. Конечно же, по официальной велодорожке. Я думаю, вот, а когда я перестану этому удивляться? Третий вот день мы едем, или четвертый. Ну, в общем, я не перестаю этому удивляться. Так, налево, но нам направо. Вот туда, куда Александр поехал. Я думаю, ты определишь этаж PH. PH. PH, да. Тебе понравилось? Дверку откроешь, ты приедешь, как будто будет казаться, что не на тот этаж попала. По сути, только выходишь из лифта, сразу дверь открываешь, и ты вот на той смотровой. О, Александр приоделся. Солнышко вышло, он тоже решил украситься. 관광지 하나를 짓더라도 동선 하나까지 세심하게 설계하는 방식에 감탄하며 다시 길을 나선 두 사람. 전망대 공원 벤치에서 발견한 거대한 철골 다리 앞에서 알렉산더는 다리를 떠받치는 구조물을 유심히 살펴봅니다. Вот. Мост, ну вот эти подход их, конечно, к построению мостов, как все вычищается, как балки эти строятся. Наверное, там они выбривать деревья будут. Ну,
он, конечно... И мы едем на мост, целый большой мост. 나무 하나 정비하는데도 이렇게 신경을 쓰는 걸 보면 다리 하나를 짓는데 얼마나 공을 들였을지 짐작이 간다는 반응이었습니다. 이후 자갈과 흙이 섞인 비포장 구간에 들어선 나스타는 타이어가 노면을 부드럽게 감싸는 느낌에 또 한 번 놀랍니다. Далеко не уезжай. Далеко не уезжаю. Окей. Как же я люблю свою резину, божечки. Она идет вот по вот этому песочку, гравийчику, так вот прям вот, я не знаю, как внедорожник. И причем так мягко. И так, я не знаю, это так... Это не передать словами вот эти ощущения. Ну вот... Ну, кстати, мы на острове, забыла сказать. И вот это разнообразие добавляет новизны в ощущение от велодорожек. 경사 구간을 오를 때마다 표지판에 적힌 경사도를 미리 확인하는 두 사람은 어제보다 오늘 오른 언덕이 훨씬 수월했다며 웃음을 짓습니다. Рубрика «Взгляд снизу». Поднялись перевал, но он был маленький. Вот эти 10%, кстати, были комфортнее, чем вчерашние 10. Ну и плюс он не такой длинный. Если честно, очень скучаю по картошке. Очень хочу картошку. Сейчас бы пюрешку. Мне кажется, мне нужно ездить в путешествие и иметь с собой мешочек картошки, чтобы быть спокойной, чтобы баловать себя иногда. 유럽에서는 경사도 표지판조차 부정확하거나 아예 없는 구간이 많은데 한국은 그 수치 하나까지 라이더의 체감에 맞춰 정확하게 표기해 두었다는 점이 이들에게는 낯설고도 반가운 배려였던 것이죠. 길을 따라가던 중 중간 지점의 작은 매점에 들른 나스타는 뜻밖의 선물을 받게 됩니다. Ну что, у нас наконец-то нормальный обед, где готовится еда. Вчера. Ой, пару часов Нет, в назад. смысле сегодня. Ну там быстрое приготовление было, ты мне настроение испортил. Вот. Что сейчас? Я наконец-то нашла чай, надеюсь, без риса, но тоже какой-то корейский, фруктовый. Давай. Нотки риса присутствуют все-таки. Выглядит красиво. Приятного аппетита, Александр. Представляете? Мне подарили мандарин. Это так приятно. Не знаю почему, не знаю за что, но просто подарили. Так, главная миссия вообще этого места — это опять штампик. Кстати, интересно, что это? Это велопочта. Вот, смотрите, какая карта прекрасная. А где мы находимся, здесь, конечно же, непонятно. Поэтому мы переходим. Ну, конечно же, тут негде проверить, как работает эта... Блин, деревянная. Деревянная, конечно, плохо отпечатывается, почти все. 낯선 외국인 여행자에게 아무 조건 없이 베푸는 이 작은 친절에 나스타는 한동안 고마움을 감추지 못했습니다. 다시 페달을 밟은 두 사람은 얼마 지나지 않아 그토록 찾아 헤매던 것을 마침내 발견합니다. Знаете, что я нашла? Вот эти вот слева грядки. Это картошка. Это картошка. Значит, картошка тут есть. Ой, смотрите, как красиво. Какой красивый домик. А это значит, что у меня есть шансы поесть картошки во время отпуска, ну, хотя бы пару раз. Фу. Что мушки летают. Опять красиво. Кстати, цветы у них, конечно. Вот, какой куст пышный. Ну, в общем, миссия дня выполнена. Картошка найдена. Она здесь произрастает. 여행 내내 감자가 그리웠다던 그녀는 밭 한 떼기까지 놓치지 않고 살피며 정갈하게 줄지어 심어진 작물과 고랑 하나까지 흐트러짐 없는 모습에서 한국 농촌의 부지런함을 느꼈다고 말합니다. 그런데 이후 지나친 넓은 들판 사이에서 두 사람은 뜻밖의 광경을 마주합니다. Видим, тут специальный такой настил. Там вот дальше везде лавочки. Есть вот такие цветные. Да, то есть вот все вот так сделано. И это на уровне с асфальтом находится. Ты можешь просто сюда заехать за отбойник в отведенном месте. Да, и деревья ровно. То есть, ну, как бы, тут людей должно быть много. Ну, кстати, людей практически нет. Ну, они, кстати, все работают. Вот мы ехали, кто-то там садами занимается, кто-то огородом занимается. Дедушка с трактором
что-то собирался поливать, судя по всему, систему вот настраивал. То есть все работают, там вот сцену строят. Да, только мы бездельничаем, но еще каких-то велосипедистов встречаем иногда. Но здесь неофициальная сторона маршрута, поэтому встретили сейчас, наверное, только 2 девчонок, да, и все. 해가 저물어갈 무렵 두 사람은 예상치 못한 곳에서 또 한 번 눈을 의심합니다. 주변에 인가라고는 전혀 보이지 않는 외딴 전망대인데 그 옆에 화장실은 물론 샤워 시설까지 버젓이 마련되어 있었던 것입니다. Ну и казалось бы, да, ничего не предвещает цивилизацию. Ну вот мы едем вот те мосты посмотреть, ну вот, туалет со смотровой. Единственное, что там написано только мужской, еще и душ. Ну как бы можно подняться, еще и погулять. Что? Что? Я просто не понимаю. Это вот здесь находится, вот здесь, вот здесь. Это у нас, ну как бы, я не понимаю. Это так прекрасно и удивительно в одно и то же время, что в моей голове эти 2 концепции не сходятся. Окей. Сейчас доедем до смотровой, что там будет. 사람이 거의 다니지 않을 것 같은 산속 구석까지 이런 편의시설을 세워둔 방식은 도심이 아니어도 사람을 배려하는 나라라는 걸 다시 한번 보여주는 순간이었습니다. 전망대에 도착한 두 사람은 마지막으로 이날의 총평을 남깁니다. Ну что, мы приехали на смотровую. Вот она за моей спиной. Но территория здесь, вот тут можно по деревянной лестнице, судя по всему, это с железной дороги бывшей. Такие видно прям по ним. А вот по этой части можно заехать. Внизу еще строение, ну и уборная, конечно же, красивая у них тут. Красивая такая беседка. Места. Я в восторге. Нравится? Дорога сюда была шикарная. 굽이굽이 이어지는 아스팔트 도로가 논밭 사이를 가로지르는 모습이 마치 어느 영상에서나 봤던 장면 같았다고 말하는데요. 큰 기대 없이 왔던 전망대였는데 오는 길도 도착해서 본 풍경도 모두 완벽했다는 두 사람의 진심 어린 감탄이었습니다. 하루의 마지막 코스로 들른 작은 카페에서는 예상치 못한 가성비에 또 한 번 놀라게 됩니다. Ну, сок. Захожу, перевожу меню. И вижу там смузи манго. Я такая, а это же и попить, и немножечко даже поесть. Делает она мне это смузи, я смотрю, сначала какой-то джем положила, потом молока наливает, я думаю, так себе смузи какой-то будет, наверное. Но потом она добавляет туда действительно манго, и что-то еще я не вижу. Дает такой густющий смузи, ну прям реально с горкой наложила в этот стаканчик. И, он прям очень густой. Это как пюрешка. Я такая, вау, прикольно. Дает еще 2 печеньки, я выхожу. Мы начинаем его пить. Ну, пить. Есть через трубочку. А там всякие куски льда. И мы в итоге промерзли. Замерзли, да, Санечек? Да не, нормально. Он- Горки фигачили плюс 30. И прям вспотели хорошо. Этот смузи прям отлично зашел. 유럽이었다면 절대 이 가격에 나올 수 없는 구성이라며 두 사람은 연신 고개를 끄덕입니다. 그런데 바로 그 순간 도로 위에서 뜻밖의 장면이 펼쳐집니다. 자전거를 타고 가던 한 남성의 타이어가 갑자기 펑크가 난 것을 발견한 알렉산더가 곧바로 도와주려고 나선 것인데요. Сбил нас этот дядька. Что я говорила? у него начинает там было. Короче, он хочет помочь. Саша хотел помочь, потому что у чувака колесо прокололось. Чувак, походу, его послал. Он просто ушел от нас. 짧은 순간이었지만 언어도 문화도 다른 낯선 이방인에게조차 먼저 도움의 손길을 건네려 했던 두 사람의 모습에서 이들이 한국에서 마주해온 크고 작은 친절들에 이미 물들어 있었다는 걸 느낄 수 있었습니다. 노을이 짙어질 무렵 강가에는 낚시하는 사람들의 실루엣이 하나둘 늘어나기 시작합니다. 이내 자전거길 옆으로 끝없이 이어진 또 다른 밭을 발견하고 눈을 반짝입니다. Сегодня какой-то вечер, где много рыбаков. И вечер, когда я поняла, почему многие закрывают лицо. Ну, я думала, что только от солнца, но, скорее всего, не только от солнца, а еще и от мошек, потому что они мелкие, и они залетают, как, я не знаю, как пыль в рот. Тут такая тусовочка. А еще утром я начала искать картошку. Мне было интересно, сажают ли тут картошку. Сейчас мы едем
Вот это всё картошка. Ну, там дальше уже не картошка, но вот эта большая часть — это картошка. Это значит, что я буду смотреть, где может быть хотя бы фри. Это было бы восхитительно, это бы очень порадовало мою тамбовскую душу. Ох. Ну, за радость смотреть на эти грядки с картофелем. 여행 내내 낯선 음식 앞에서 조금은 지쳐있던 그녀에게 이 순간만큼은 고향의 맛을 떠올리게 하는 작은 위안이었던 것이죠. 늦은 시간 숙소로 돌아온 두 사람은 하루를 마무리하며 깨끗하게 정돈된 침구 위에 몸을 눕힙니다. Ладно, попробуем спокойненько поспать на чистой, свежей постели. Это главный плюс ночевки в отеле. Ну и душ, конечно. 하루 종일 흙먼지를 뒤집어 쓰고 달린 뒤 맞이하는 이 순간이야말로 숙소에서 묵는 가장 큰 이유였던 것이죠. 며칠째 이어지는 한국의 자전거길 위에서 두 사람은 매일 아침 새로운 감탄을 쏟아내고 있습니다. 정교한 도로 표시 하나, 시간까지 정해진 보행자 다리 하나, 외딴 산속의 화장실 하나, 낯선 이가 건넨 귤 하나까지. 우리에게는 그저 스쳐 지나가는 일상이지만 지구 반대편에서 온 이 라이더 커플에게는 하루하루가 특별한 기록이 되고 있는 듯합니다. 앞으로 이들의 여정이 어디까지 이어질지, 그리고 그 길 위에서 또 어떤 것에 놀라게 될지 궁금해지는 하루였습니다.